В феврале 1972 года Иран оказался во власти смертельной метели. 6 дней бушующей стихии засыпали снегом сотни сел. В отдельных деревнях не выжил никто. Сугробы доходили до 8 метров, крыши рушились, погребая людей заживо. Теплой одежды не было, спасатели не могли пробиться через завалы. Вторая метель 11 февраля завершила разрушение. В итоге 4000 погибших, десятки сел стерты с лица земли. Подобные снежные бури – крайне редкое явление для Ирана, особенно в таких масштабах.